Так, друзья, всем привет! Сейчас 5:30 утра у нас. Собрался на коп. Одел вот так москитку, потому что мушки очень много, без нее копать невозможно будет. Сожрут. Небольшой дождик у нас идет, но думаю прекратится. Ну ладненько. Будут сигналы первые, включусь. Что-то есть. Сейчас выкопаю, покажу. Так, друзья, думал снимать не буду, потому что дождь накрапывает, мошка бьет, но начали попадаться хорошие сигналы. Вот откопал тут пару лопат, такие вот пластины, пальчик вот такой, вот каких-то два кольца, вот одно, вот второе, могучие, тяжелые, килограмм по 7, наверное. Я откопал только что вот такую вот балабеху. Даже не знаю, от чего она такая. Ну, короче, тяжелая, капец, цельнолитая. В диаметре, наверное, 200. Толщина вот такая, сантиметров. Ширина сантиметров 12. Вот такие вот вещицы стали попадаться. Ну ладно, будем копать дальше. Так, ну вот, друзья, походил еще минут 15. Вот что удалось найти. Ну вот жестянка. Вот такие вот мелкие штуки. Литые, но тяжеленькие, маленькие. Вот кусок пластины. Жестянка. Вот такой вот угол трубы. Тоже так килограмм 5 весит. Ну вот попалась вот такая вот штучка. Тоже какой-то кусок чугунной трубы. Тут толстая, тяжеленная. Короче, видимо, тут что-то связано с водой было. Потому что вот речечка течет прямо недалеко, вот метров 20. И, скорее всего, как-то воду здесь подавали, брали. Здесь вот раньше деревня, дома стояли. Деревня была рабочая по добыче полезных ископаемых. Ну вот кручусь вот на этом пятачке в болотине. Вот такие сигнальчики идут. Будем копаться дальше. Сигнал. Либо труба, либо вал какой-то такой неотчетливый. Ну, на поверхности. Так, сейчас посмотрим, что это. Так, вот. Так, это какой-то кусок хорошего уголка. Сейчас откопаю. Покажу. Так, ребят, это не уголок, а кусочек вот такой рельсы. Нормально. Килограмм 20 есть. Где-то 1,70 м длиной. Отличная находка. Будем искать дальше. Так, ребят, не отошел от рельсы 2 метров. Вот у нас рельса лежит. Раз, два, три. Вот он, сигнальчик очередной. Вот, короче, такой кусок то ли плиты, то ли швеллера. Я его уже немножко откопал. Сейчас попробую онлайн откопать. Снимать неудобно, грязно. Идет дождик. Но сейчас попробуем. Камеру жалко мочить. Ух ты! Что это такое интересное? О! Она, по-моему, длинная, еще надо в сторону копать.
Вот такая жлыга. Что-то такое, ну от техники это какой-то приспособлена. Такая гнутая штука. Смотрите, толщина металла миллиметров 13-15. Вообще находка отличная. Пойду крепси отнесу. Ну все, находки пошли. Буду копать дальше. Так, друзья, у нас опять все дождь моросит. Вот такая дымка над горами. Сейчас решил перекурить. Сейчас чуть не провалился по пояс. Вот такая болотинка. Откопал вот здесь сигнальчик маленький. А вот там кучка моя лежит. Вот буквально 10 метров. Решил через болотинку проскочить. По колено чуть выше начал проваливаться. Кое-как 3 шага сделал. Ладно, она небольшая. Но надо аккуратнее здесь ходить. Засосет и не успеешь пикнуть. Вот след мой. Да. Ну ладненько. Будем копать дальше. Ну вот, друзья, стаскал я металл в одно место. Так, что нам попалось? Ну вот, кусок рельсы. Зачетная находка. Вот такая вот пластина какая-то, что-то изогнутая. А чего-то это было явно толстая, миллиметров 15. Вот такой огрызок, фланец, труба непонятно, толстючая. Вот зачетная находка, наверное, самая тяжелая. Какой-то просто кусок от какого-то редуктора. Шестерня такая здоровенная. Килограмм 30 весит. Что тут у нас? Вот такой огрызок трубы гигантской. Вот такие вот кольца. Тоже тяжелые. Пальцы вот такие литые. О, толщина. Вот палец. Что еще попалось? Вот такой кусок уголка толстенный. Ну и разные пластины. Пальчики. Вот у нас обод от тележного колеса. Ну и такая вот кучка жести и мелочи. Там лопаты, жесть. Ну вот такой у нас результат. Пока хожу я, наверное, часика 2. Дождь идет. Весь вымок. Но сейчас еще немного похожу, да домой пойду. Ребят, решил я походить еще минут 15-20. Ну просто находки прут и прут. Вот, короче, вот такую штуку достал. Даже непонятно это что такое. Это просто кусок железа. От чего? Почему он? Не знаю, килограмм 30-35 весит. Кое-как его выворотил. Вот такая находка. И еще. Сейчас, минуточку. Покажу, что удалось найти за эти 15 минут. Вот я колечко повесил, как ориентир тут. Вот еще нашел вот такой вал литой. Вот тоже пруд литой. Это тоже все литое. Тут, короче, труб вообще нету. Попадаются какие-то литые пальцы, литые штуки. И нашел вот такую еще находочку топовую. Не знаю даже, что это такое. Похоже на колосник, но без дыр. Тоже толщина миллиметров 15. Вот такие находки идут. Ну, сейчас, наверное, точно уже собираюсь домой.
Потому что это все еще перетаскивать надо к дороге поближе, чтобы потом на машине подъехать. Ну, вот такие находочки. Так, ребят, находки никак не отпускают. Вот уже собрался домой, просто махал, шел до дороги. Вот такая находочка выскочила. Но это явно какой-то вал цельнолитой. Звонится он еще длинно, потому что тут резьба какая-то есть. Короче, может быть это даже какая-то, ну скорее всего вал. Сейчас, короче, откопаю, покажу, что это такое. Да, ребят, я оказался прав. Это был вал. Вот выкопал такую яму. Ну, быстро довольно. Вот он, этот вал стоит. Цельнолитой. Не знаю чего. Шлицы на концах такие. Наверное, высотой 1,60 м. Вот такая штука. Весит килограмм 50. Кое-как его поднимаю. Наверное, самая тяжелая находка за сегодня. Хотя кусок металла тоже весит, дай бог. Ну все, сейчас точно собираюсь домой. Прибор уже выключил, больше не буду звонить. В следующий раз похожу здесь. На приемке сегодня я, как обычно, не сдамся. Пока из деревни в город приеду, сдаваться буду завтра. Результат потом оглашу. Ну вот, друзья, весь металл в прицепе, в машине. Вот такая кучка. Кучка маленькая, но тяжелая. Ну вот находочки, что попались. Вот у меня кусок рельса. Вот это вал здоровенный, тяжелый. Вот такой огрызок трубы. Вот такой валик. Вот такой уголок толстенький. Вот кусок трубы здоровенный. Огрызок чугунный. Вот такая вот шестеренка, топовая находочка. Ни разу таких не видел. Просто кусок металла. Вот это как букса здоровенная. От чего-то представляю, какие тут валы и что на ней держалось. Просто тоже литой кусок металла. Вот такая пластина 15 миллиметров. Вот такие пальцы здоровые попадаются. Как грибы, блин. Такой палец. В общем, металл весь литой. Я думаю, килограмм 200-то здесь есть. Нормальный результат за 2 часа копа. Ну все, сдамся на приемке. Скажу результат. Ну все, друзья, сдал я металл. Успел сдаться сегодня, уже домой приехал. Забыл на приемке записать видео. Ну вышло у меня 190 килограмм. Металл по 24 рубля. В итоге получилось там 6% засора, 4300. В принципе, результат неплохой для двухчасового копа. Ну все, всем, кому понравилось, заходите на мой канал.